Читаем стихи о войне. 75-летию Победы посвящается. Иван Шевчук. В Сибири не было войны. В Сибири не было войны. С тем согласиться я готов. В Сибири не было войны, но славилась Сибирь полками. И сердце Родины, Москву, пришлось прикрыть сибиряками. В Сибири не было войны, но на полях под Сталинградом лежат сибирские сыны, как и в болотах Ленинграда. В Сибири не было войны. Сибирской гвардии солдаты прошли от Курска до Москвы, в Берлин, ломая супостата. В Сибири не было войны, поправ пятой фашизма знак, как символ мира над Берлином стоит с ребенком сибиряк. В Сибири не было войны, но до сих пор рыдают в домах.